Хотите забыть о храпе? Легко. Меня зовут Искандарова Марина Михайловна, я врач-оториноларинголог клиники «Семейная» в городе Краснодар. Сегодня расскажу, как лечится храп. Процедура называется лазерная увулопластика или увулопалатопластика. Это амбулаторная операция, делается быстро и безболезненно, около получаса, и всегда под местной анестезией, совсем ничего страшного. При проведении процедуры удаляется либо часть язычка и мягкого неба. Это нужно для увеличения размера ротоглоточных дыхательных путей и уменьшения вибрации ткани мягкого неба о заднюю стенку глотки. Для работы в клинике «Семейная» используется высокочастотный электрохирургический аппарат ФАТЭК. Современное устройство сводит к минимуму риск кровотечения, не оказывает давления на ткани и исключает термический ожог. Таким образом, ранки быстро заживают, а рубцов и вовсе не остается. К минимуму сведен и риск инфицирования. Высокочастотные волны убивают любые микробы. После процедуры пациент остается в клинике для послеоперационного наблюдения, буквально на 20-30 минут. А на повторный осмотр необходимо прийти через 4-6 недель, чтобы оценить эффект от процедуры и похвастаться врачу, что вся семья забыла, каково это не спать по ночам от духового оркестра, который слышно на всю квартиру. Хотите тоже избавиться от храпа? Добро пожаловать в клинику «Семейная».